Пресвятая Дева, Мать Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, телом и душою показавшая нам людям благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая.